Всем привет, с вами Аня и мой песик Гоша. Снимаю, у меня вот в комнате стройка, поэтому не обращайте внимания, если что-то увидите такое строительное, или вот эту дырку в потолке, которую проделал мой попугай. В общем, у меня стройка. И еще я буду запинаться, потому что снимаю уже раз сотый. То камера сядет, то бабушка войдет, то Гоша разобьет вазу. Итак, я хочу рассказать, в общем, все Гошины причиндалы, которые у него были. Когда мы только его купили, Гошу, мы купили практически сразу же вот такую шлейку и поводок чуть меньше метра. Вот. Я его купила в Кеше на Колхозной площади напротив Байкала за 80 рублей. Сразу же поменяла на тоненький ошейничек и на 3-метровый раздвигающийся поводок, потому что шлейка как-то у него слетала и просто не хватало размера. Ну и вскоре я поменяла ошейник с поводком на другой ошейник с поводком. Ошейник я купила потолще. И вот из-за чего я его купила, именно из-за вот этой застежки. Потому что застежка в 100 раз удобнее. Потому что когда папа выгуливал мою собаку, он не мог попасть этой штучкой в дырочку. Потому что дырки были настолько маленькие, хрупкие, что невозможно. Особенно когда Гоша весь на шарнирах, как на шарнирах двигается. Невозможно ничего сделать. Ну и купили вот такой ошейничек. Значит, если вы выбираете ошейник, обратите внимание на хорошую большую застежку, на дырочки, на такое достаточно большое кольцо для подцепления поводка, то есть чтобы вот так он свободно крутился. И самое практически главное — это мягкость. Потрите, может быть, об руку, больно вам будет или нет, либо просто вот так посогинайте. То есть здесь должно быть все как в этом ошейнике. Я вам его советую. Купила я его в Лотосе, на Красненском шоссе на моей улице, напротив таких бело-красных домов. Ну, за 200 рублей. То есть это сказка. Советую. Там еще был кремовый цвет. Но я решила, что черный с белым будет лучше, потому что Гошка у меня сам кремовый. И вместе с этим ошейничком я купила поводок 5-метровый, раздвигающийся. Хороший поводочек. Флекси. Замечательная фирма. Флекси. Поводки только от Флекси. Мне они очень нравятся. То есть я всегда, если я выбираю раздвижной поводок, всегда смотрю, что была фирма Флекси. Все мои подруги, у которых есть собаки, друзья, подруги, тоже все выбирают фирму Флекси. Это замечательная фирма раздвижных поводков. Я не знаю, может, она еще что-то выпускает, не могу вам сказать. А могу сказать только про поводки. Замечательные. То есть здесь кнопочки, то есть вот такой тут механизм. Можно просто нажать. 5 метров. Ну, написано для крупных собак с 8 до 20 килограмм. Странно. Гоша у меня 3 килограмма весит. Но я все равно взяла, думаю. Ему не хватало 3 метров. Ну, хороший. Так он мне один раз заел. Когда на него нападал кокер-спаниель, как-то он злой как-то был, что ли. И я просто потянула, как-то он у меня раскрылся на все 5 метров, и все. И не закрылся. Но потом я, конечно, Гошку взяла на руки и вот так его аккуратно завернула, он отъел. Так скажу. Итак, если вы хотите покупать своей собачке что-нибудь для прогулки, можете, конечно, купить шлеечку. Но смотрите, выбирайте, чтобы шлейка тоже была мягкая. Итак, какие плюсы шлейки? Когда, допустим, видите какую-нибудь большую собаку, то есть такая быстрая ситуация, быстрая, то есть можно просто его взять за шлейку и на руки. За ошейник не возьмешь, потому что можно задушить. Ну, в принципе, вот шлеечка. Ну, шлейка не натирает. Некоторым ошейник натирает. Ну, смотря какой ошейник, я считаю. Ну, если собираетесь покупать поводок, я не знаю, я бы вам посоветовала Флекси 5 метров. Ну, 3 в крайнем случае. Не знаю, я просто не понимаю смыслов вот этих метровых поводков, то есть как-то просто держать. Но я считаю, что это просто для крупных собак. То есть чтобы
не раздвигалась, вдруг кто-то выскочит маленький. Поэтому для крупных. Если для мелких, я считаю, им надо гулять. Ну, не знаю, это лично мое мнение. То есть вот это лично мое мнение. Если я бы вам посоветовала. Кстати, вот я его тоже в Лотосе купила за 630 рублей. Ну, в общем, 630 или 665 в Лотосе на Красненском шоссе. Честно говоря, цену не помню, но больше 600. А маленький 3 метра, то есть раздвижной, стоит около 400 рублей. Честно, не могу вам сказать, сколько он стоит. Так, с вами была Аня. Ну, и вот это мое мнение, еще раз повторю, я вам это очень советую. Особенно Flexi. То есть фирма Flexi. Если хотите покупать поводочки, то могу вам посоветовать Flexi. Итак, всем пока. Надеюсь, вы ждете новых видео. И еще, если у вас есть какие-нибудь вопросы по косметике, вы знаете, я еще косметику как бы показываю вам мою покупочки. Либо по вопросу, допустим, по воспитанию собак, либо по приучению к платку, я не знаю, вот если у вас любые, совершенно любые вопросы есть, то пишите в комменты. Я каждый день просматриваю комментарии, если будут новые, отвечу на ваш любой вопрос. Понравилось, если вам понравилось видео, пальцы вверх, не понравилось, пальцы вниз. Ну, пожалуйста, подписывайтесь, я вас очень жду. Тогда, если на меня подпишетесь, я на вас подпишусь, потому что мне тоже будет интересно, какие вы снимаете видео. Надеюсь, у вас тоже очень интересные видео. Итак, всем пока!